Human Rights Watch подвергла резкой критике Европейский Союз и британский проект встречи с губернатором Синьцзянь-Уйгурского автономного района Эркином Тунеязом. ЕС и Великобритания должны прекратить встречи с высокопоставленными чиновниками Синьцзяня, которые позволили Китаю оправдать свои зверства, говорится в заявлении. В заявлении также отмечалось, что США ввели санкции против губернатора Восточного Туркестана Эркина Тунеяза. Утверждалось, что вместо встречи Брюссель и Лондон должны провести расследование и вывести санкции в отношении Эркина Тунеяза и других высокопоставленных китайских чиновников за их роли в преступлениях против человечности в Синьцзяне. Представители уйгурских НПО, которые провели мобилизационное собрание под руководством Всемирного уйгурского конгресса, оказали поддержку, направив в города около 300 добровольцев, а также собрали пожертвования в размере около 1 миллиона турецких лир для регионов, пострадавших от землетрясения в Кахраман-Мараше. Кузат Алтай, уйгурский бизнесмен, проживающий в США, объявил, что после землетрясения он пожертвует $100 тысяч от имени своей компании Сидео на помощь пострадавшим гражданам. А кроме того, он начал благотворительную кампанию. По словам Халука Левента, основателя ассоциации друзей, Кузат Алтай отправил в ассоциацию в общей сложности $256 800 от своей организации. США внесли в черный список 6 китайских компаний после того, как высотный разведывательный аэростат, предположительно принадлежащий Китаю, пролетел над материковой частью США. В заявлении Министерства торговли США сообщается, что 6 компаний были полны решимости действовать вопреки интересам национальной безопасности или внешней политики США. В заявлении говорится, что Beijing Nanjing Aerospace Technology, 48-й научно-исследовательский институт China Electronics Technology Group Company, Dongguan Lincoln Remote Sensing Technology, Eaglesman Aviation Science and Technology Group, Guangzhou Tianhai Xiang Aviation Technology и Shaanxi Eaglesman Aerospace Science and Technology Group внесены в черный список. В Пакистане в Аравийском море стартовали многонациональные военно-морские учения «Оман-2023», в которых приняли участие более 50 стран, включая США и Китай. Ожидается, что учения, проводимые Пакистаном каждые 2 года с 2007 года с участием военно-морских сил более 50 стран, включая США, Китай и Турцию, продлятся 5 дней. Госсекретарь США Энтони Блинкен призвал режим Асада открыть пункты пересечения границы для доставки международной помощи сирийцам, пострадавшим от землетрясений в Турции. Также обсуждались последствия землетрясений в центре Кахраман-Мараша, которые ООН называет катастрофой века для Турции и Сирии. Турки-уйгуры, пытающиеся отдать долг лояльности Турции, продолжают свою работу по оказанию помощи в Хатае. Группа, состоящая из уйгурских турок, организованная Провинциальным уйгурским фондом, Федерацией народов Восточного Туркестана, Уйгурским научным фондом «Марифет», проектом уйгурского соседства, Уйгурской ассоциацией поиска и справедливости, утром 10 февраля прибыла в Хатай и начала оказание помощи.